Самой высокой собакой в мире является датский дог из американского штата Мичиган по кличке Зевс. Его высота составляет 1 метр 12 сантиметров, а вес 70 килограмм. Владелица Зевса Деннис Дорлок рассказывает: «Дог настолько велик, что маленькие дети часто принимают его за лошадь. Да и взрослые часто обращаются ко мне с вопросом, кого это я выгуливаю на поводке, собаку или пони? И обижаться тут не на что. Ведь песик и вправду по размерам спокойно мог конкурировать с пони». Особо смелые просили сфотографироваться с этим псом, который, впрочем, был не против. Зевс записан в Книгу рекордов Гиннесса как самый высокий пес, который когда-либо жил. Рядом с этим просто невероятным по размерам псом хозяева кажутся детьми-подростками. По их словам, нужно быть очень внимательными, чтобы Зевс случайно не наступил на ногу, иначе будет синяк. А если собачке вдруг захочется встать на задние лапы, ее рост на зависть тренерам баскетбольных команд составит 2 метра и 24 сантиметра. Так что спрятать вкусности на верхних полочках шкафов от Зевса не получалось. Ежедневный рацион пса состоит из нескольких килограмм собачьего корма. Для перевозки такой собаки обычный автомобиль не подходит. Поэтому специально для того, чтобы можно было отправиться на пикник с Зевсом, хозяева купили маленький грузовичок. Как и все хорошо воспитанные немецкие доги, Зевс отличался благородством и добродушием. Его безграничная преданность хозяину выражалась не только в безукоризненном послушании, но и в желании посидеть у него на руках. Кевин Дорлок, хозяин собаки, рассказывал, что песику было довольно сложно понять, почему это его раньше усаживали на колени, а теперь избегают проявления этого вида нежности. Зевс любил иногда поиграть, однако эти забавы требовали от хозяев максимальной осторожности и концентрации. Прыгающая 70-килограммовая радость ростом в 112 см любого может повалить на землю. Причем особенностью всех догов является то, что они не осознают до конца своей силы и размеров. Поэтому расценивать их разрушительное действие как намеренное вредительство не стоит. Умер Зевс в 5-летнем возрасте в сентябре 2014 года, но его рекорд наверняка будет держаться долгие десятилетия.